Сьогодні близько 12 12-ї до обласного управління Міністерства внутрішніх справ надійшов дзвінок із інформацією про замінування будівлі у Слов'янську, а саме управління праці та соціального захисту, що знаходиться по вулиці генерала Батюка, 40. наша знімальна група поспілкувалася з очевидцями та звернулася за коментарем до секретаря міської ради Олега Зонтова. якобы должен был в 13.10 прозвучать взрыв. Ну, естественно, необходимые меры реагирования. Сотрудники были из, -за, из здания отселены, оцепления, начали работать пиротехники, были вызваны кинологи с собакой. И на сегодняшний, вот на сегодняшний момент уже здание проверено, никакой опасности нет, и сотрудники могут приступить к работе. Кто-то уже наслушался, насмотрелся, как это происходит там в Киеве целью дестабилизации ситуации. Ну, анонимные звонки о якобы заминированных там торговых центрах или учреждениях. Поэтому волна докатывается до нас. Но хочу предупредить, что э, правоохранительные органы работают, телефоны контролируются, поэтому в скором времени этот шутник будет вычислен и получит ну, там наказание до 5 лет лишения свободы. Вот тут стояла пожарная, стояла скорая. Вот там мы сидели на кругу там э, не пропускали людей сюда. А чего не, не, не говорили? А люди между собой говорят, что заминировано. А мы подошли сюда минут 15 назад. Вот. Подошли, уезжала это эта сама пожарка. А просто идем, встречаем людей, пожарка, они говорят, поскольку. что туда не ходите, там оцеплено все. Ну, а, ничего мы не ну, Ничего никто не рассказывал. Оцепление было с милиционерами, и все. пожарная на страже было и больше ничего не было. Никто ничего сообщения не давал никаких.